Уверяю вас, вот эти вот домики вокруг продаются по 500 000, если не больше. А может быть по 1 000 000. Можно даже ради любопытства после записи видео залезть на Идеалисту. Это местный самый популярный сайт для поиска недвижимости. И посмотреть, сколько там стоят эти домики. Что еще раз доказывает, что как таковой дом, вот как строение, на стоимость влияет очень мало. И основное влияние на стоимость оказывает местоположение этого дома. Вот он, эти домики, перемести их где-нибудь в пригород Краснодара, и они бы упали в цене, да там, я не знаю, может быть, 100 000 евро, 200. А эти наверняка стоят здесь по 500 000, 1 000 000 или больше. То есть спокойно здесь можно увидеть объявление о том, что продаются дома стоимостью виллы, стоимостью 4-5 миллионов. Вот, слышите? Надо направо повернуть. Посмотрите, вот. Особенности местной застройки, урбанистики. Есть кусок земли для, не знаю чего, может быть, для выгула собак. Написано. Частная собственность, наверное. Да, для выгула собак. Вон чувак с собакой. Вот домик какой-то строит. Можно залезть посмотреть, если кому-то интересно. Вот. На русском языке есть. Отлично. Отлично. Выбились в пятерку. Количество языков, которые здесь написаны, как раз говорит о том, кто основные покупатели. Поляки, украинцы, русские и русскоговорящие. Вот. Либо на английском говорят всякие датчане, жители Нидерландов. Вот, посмотрите. Как потратить много денег в никуда. Писец. Я, конечно, в шоке, То есть, зная, сколько здесь стоит человеческий труд, вот они, у них и металлические колонны, и из бетона они их отливают. Чего не отливать все однотипно из бетона? Нет, они из металла еще бахнули вон колонну. Стены зачем-то выложили из кирпича. Зачем? Вылейте вы из бетона это все. Вот. Нет, не стали отливать из бетона. У них есть еще вот эти над окнами, большие окна. Видите, заложили. Тоже каждый вид работы — это отдельное удорожание. То есть, если они вот над этим угловым, опять же, к вопросу о дизайнерском решении. Вот здесь у них на углу, не то чтобы я бурчал, но просто подумайте. Вот здесь у них на углу, вон, видите, опора стоит. Тут они ее, значит, бахнули. Здесь опоры нет в окне. Хотя вынос намного больше. Тут окно меньше,
а там больше. Бетонная плита наверху. Я не понимаю логики. Я не понимаю логики этих строителей. Делайте вы окна до верха. Ну, делайте их до бетонного вот этой плиты перекрытия. Нет, они их сделали, ну, наверное, 2-метровыми. Заложили еще дополнительные ригель металлический над окном. Где мозги у дизайнера были, который проектировал это все? Вон у них угол еще уже о качестве строительства в Испании. О, давайте мы посмотрим. Вот это прелесть, это явка с повинной. Смотрите, угол стены. Сейчас постараюсь навести. Угол стены. Вот смотрите, у них кирпичи. Сейчас не получается у меня. Вот. Кирпичи. Видите, где они пробили отверстие и вывели этот самый трубу какую-то, видимо, для стока, не пойми чего, кондиционера, наверное, где у них камера торчит. И у них угол начал отваливаться, вон от кирпича. Писец. Вот, они его замазали, значит, чтобы не видно было трещина. Да. В Испании, конечно, строят так, что... Вот мой прогноз. Когда будет землетрясение какое-нибудь баллов 6-7 в Испании, минимум половина из того, что здесь и есть, посыпется. Отвратительное качество строительства. Во-первых, они очень спорные решения принимают в плане вот того, что там так сделать. Ну, то есть делают, так сказать, из расчета мы сделаем, как нам хочется, и все равно это купят. Нет, спора нет. Вот. Желают делать, делайте, но потом не удивляйтесь, что у вас такая стоимость. И могут ее позволить себе. Почему испанцы? Испанцы должны, как абхазы, выступать. Потому что сюда вот приезжают, покупают эти домики жители Северной Европы. Потому что там зарплата в 2 раза выше, чем в Испании. Вот они могут себе позволить на старости лет жить здесь, на побережье, в этих домиках. Или вот в этих. А испанцы не могут себе позволить из-за низких зарплат. И вы стройте домики так, чтобы они были технологичны, качество. Сразу планируйте. Ведь смотрите, все как-то вот эти вот действия, когда ты что-то выложил, потом подумал, нет, надо вот переделать. Это же все дополнительное удорожание объекта. И по времени, и по логистике, и по человека-часам. Кто мешает отлить коробку из бетона, потом ее централизованно утеплить и вперед? Нет, они будут ее и из металла, и из бетона, и из кирпича, и из камня, и всего. А потом такие, ой, блин, дорого. Конечно, если вы из всех возможных материалов вы делаете, это все же нужно организовать логистику, организовать бригады. Вряд ли бетонщики, они же и сварщики, они же и каменщики. А если даже и так, то человек, у которого так столько много квалификаций, он за свой труд попросит не 50 евро в день, а уже 150 евро в день. Соответствующая стоимость итоговая. Умножайте на налоги, на фонд оплаты труда, на зарплату менеджеров, которые этих бригады администрируют. Ну вот смотрите, видите, Нидерланды. Почему? Потому что могут себе позволить. Вот вам зародыш дома. Посмотрите. У них есть бетонный,
перекрытие. У них есть швеллера металлические зачем-то. У них есть колонны из металла сварные зачем-то. Я очень сильно сомневаюсь, что бетонная колонна будет стоить, с учетом человека часов на сварку, с учетом работы, логиста, который организует доставку металла и прочих, что она стоит дешевле, чем отлив той же самой колонны из бетона. Очень сильно сомневаюсь, что это будет дешевле. По моему мнению, как минимум столько же, если не дороже. То же самое, зачем закладывать швеллер над дверью? Ну, там, скорее всего, будет у них какое-нибудь окно. Спорное решение. Ну, ладно. Дизайнерское спорное решение. Ну, ладно. Почему? У них будет, видимо, окно такое от пола до потолка, судя по всему. Хотя вот рядом такие же домики строятся. Нет, у них там есть разрыв. Тогда чего из бетона не залить было? Очень даже странно. И вот классическая испанская имитация толстой плиты. Закладка туда шлакоблока. Вот оно. Ну тут хотя бы они щели пролили между шлакоблоками. Тут хоть какая-то механическая прочность. Но это редкое явление в Испании. Обычно щели вот эти не проливаются, и, соответственно, эти шлакоблоки, они висят поверху пролитые бетоном, то есть верх шлакоблока схвачен, а низ просто щели. До сих пор никто не может мне объяснить, почему нужно именно таким образом делать. То есть, если вы хотите на бетоне сэкономить, лейте плиту меньшей толщины. Нахрена вам такая плита толстая здесь нужна? Визуально на 25 сантиметров. Что вы там? У вас же не будет дальше вон пустая гольная крыша. Снега здесь нет. Вот рядом участок земли. Отлично. Глина. Это просто глина с камушком. Участок не застроен. Вообще в Испании очень много незастроенной земли. В самых интересных местах, я этого из раза в раз говорю, и в Барселоне, в самых центровых местах, и вот здесь вот, в принципе, здесь недалеко от моря. И я уверен, что мужика, вот, который там дрелью ударной пытается дырку сделать, у него, уверен, что эта вилла стоит как минимум под 1 000 000 евро. И тем не менее, рядом участок, видите, пустой стоит, незастроенный. То ли такая бюрократия, я прям не сталкивался с этим, поэтому не могу сказать. То ли такая бюрократия по времени долгая, что вот не могут решить. Это точно под застройку, это не какой-нибудь парк или еще что-то. Почему там есть, вон, тот, который впереди, видите, вот есть кусочек леса. Вот. Там прям стоит объявление, что это будет застраиваться резиденция. То есть вот этот кусок земли тоже под застройку. Но, наверное, не могут решить бюрократические вопросы. Или очень часто же, когда ты вступаешь в наследство, нужно заплатить всяких там налогов и прочего. И долгов. Может быть, собственник этого земельного участка много кому задолжал, и следующие собственники, его наследники не могут по этим долгам рассчитаться. Может быть и так. Но, по крайней мере, видите, кусок земли тоже к вопросу об испанском логике. Вот тут загорожено, а там вот не загорожено. Вот так вот. И тут тоже загорожено, а где-то там, наверное, дальше не загорожено. Да, видите? Что они делают?
кроме солнечных батарей. Просто реклама висит. Улица. Вот вам улица. Ходите тут ночью. Да, мечта Чикатило называется улица. Вот смотрите. С одной стороны кусок земли. С другой стороны кусок земли. Стихийная свалка. Там, тут. К вопросу о том, что нет, испанцы другие. Они не такие, как мы. Ну, я это придумываю или специально нашел? Нет, я случайно иду, зашел на эту улицу. Так мне навигатор говорит, как вы слышите. И вот, пожалуйста, обычная стихийная испанская свалка. Такие же обычные люди, как и везде. Ни хуже, ни лучше. Все, кто мне говорят, что нет, почему ты так про Испанию рассказываешь? Ну, ребят, вы, если хотите, чтобы я врал про Испанию, то почему вы тогда упрекаете российских пропагандистов в том, что они врут про Россию? Чем я буду лучше? Вот, пожалуйста. Обычная Испания. Курортный город. Недвижимость конских денег стоит. Вон целый квартал свалки. Дороги здесь нету. Это типа асфальтовые крошки или старый рассыпавшийся асфальт. Здесь ничего не построено. Вы хотите, чтобы я врал, что здесь все прекрасно в Испании? Я не хочу быть пропагандистом. Я хочу, как журналист, это моя обязанность, рассказывать вам правду. Как живут люди в Испании. Вот я показываю, как они живут. Организуют стихийные свалки в одном из самых дорогих курортных мест Испании. Это вам не, я не знаю где, не Экстремадура. Вот, например. Экстремадура в Испании — это такая вот жопа мира на границе с Португалией. Вон, пожалуйста, здесь деревья. А летом тут бывает очень жарко. То есть это вполне себе может загореться. То есть, когда начнет гореть, испанцы начнут кричать Евросоюзу: «О, мы загорелись! Помогите нам, дайте денег!» Ну, может быть, надо чистить это все? Зато сколько красивых кактусов, вы посмотрите. Вон, опунция. Кто хочет опунции? А? Вот, целый... Посмотрите, а? Сейчас подойду. Да, это настоящая опунция. Кстати, на месте свалки выросла целый вот. Тут можно гранаты собирать в большом количестве. Растет как сорняк. Вот, пожалуйста, опунция. Вон у кого-то, видимо, участок земли куплен. А, это один кусочек земли куплен. А вон второй кусочек земли. Там собачка живет в будке, но не лает. Тут всякие разные мусорки. Вон туда еще тропинка протоптана. Интересно, куда и кем протоптана. Тут вот занят участок земли. И рядом Ништяковские виллы. Наверняка стоит жутких денег. Вот, слышите, меня ведет навигатор. Это я не специально здесь ищу, где говно. Свинья везде грязь найдет. Нет, это не так. Я случайным образом сюда попал. И вот случайным образом снимаю все вот эти вот свалки. Вот, пожалуйста. Тоже участок частный, продается, как я понимаю. Тут хотя бы по обочине нет пока свалки. Хотя кто его знает. Сейчас дойду посмотрю. Вот еще кусок земли. Не огороженный. Тут тоже стихийная свалка образовалась. Что-то мне показывает, что вот это на обочине, это тоже строительный мусор. Но не могут естественным образом такие вот отвалы с плитами
плитами образовываться. То есть это тоже строительный мусор вот навалили. С одной, с другой стороны. Нормальные такие навалы. Вон спиленные деревья, щебень какой-то. Тут все огорожено. Огорожено, но ничего не пусто. Хотя, возможно, чуточку, что это все-таки естественный уровень, а не мусор строительный. Уж слишком их много. Они тут делают в качестве террас все. Видимо, чтобы задерживать воду. Дожди тут, кстати говоря, в районе Бенидорма и Аликанте идут чаще. Ну вот, насчет Аликанте не знаю. В районе Бенидорма идут много чаще, чем в Каталонии. То есть буквально чуть ли не каждую неделю здесь проливаются дожди. Я понимаю, почему Валенсия считается таким вот огородом Испании. Кто-то назвал Валенсию даже похожей на Кубань. Типа поля, сельхозугодья, все такое. Ну потому что дожди идут часто, есть влага. В Каталонии с этим проблема. По крайней мере, последние 2 года что-то там дождей особо не наблюдалось. Вот, кстати, кто будет ругать всякие администрации, обратите внимание, по значимости этого района для Испании как курортного места, это район как Сочи. То есть вот по популяции от Валенсии до Мурсии, может быть даже до Малаги, максимальное количество туристов. И только на 2-м месте Барселона находится. Вот я иду в самом туристическом месте Испании, тротуара нету. То есть я иду в гору. Здесь дожди, но не такие, как в Краснодарском крае. Ливни тут идут часто, ну раз в неделю, но достаточно щадяще. Те, которые выпадали в Валенсии или в Малаге, это было исключение из правил. Обычно здесь обычные дожди. Тротуара нет. Вот. Я иду в гору. Но к вопросу о том, что и в этом плане Испания недалеко ушла от России. Вот. Я уверен, что в каком-нибудь Дагомысе или Лоо, также если идти в гору, а я иду в гору, будет такой старый асфальт, порванный кусками, где-то бетон, где-то асфальт, и не будет тротуара. Ну а зачем? Интенсивное же движение маленькое. Не знаю я испанских ГОСТов, не знаю, должны ли тут быть тротуар, но его по факту тут нет. Смотрите, какая штука. Что бы это могло быть, как вы думаете? В чем назначение этого сооружения? Вышка сотовой связи. А, это голубятня. Да, это голубятня. Там песики. Участок земли. Так. Нормально, да? Лес. Шлакоблоки с дырами. Ну, это качество строительных материалов в Испании. Такое вот качество. Ух ты. Кратер. Ёлки-палки. Кратер. Так.
Круто. И конный центр какой-то. Ну-ну.